Это вторая часть, как мы будем снимать этот костер. К сожалению, одни девочки пришли и все прервали. Да заткнись ты! Ой, он твой велик угнал. Так, давай, делай. Делай нам костерчик. Пожалуйста, Как бы я умею жить костры. пожалуйста, поставьте какого по лайку. Ставьте лайк по лайку в этой серии. Так что, может, первая серия может не понравиться. Первая серия это как? Так, а Жигу можно выбросить? Если что, простите то, что так плохо снимаем. Мы начальные ютуберы. Да, у нас. Мы всего лишь 2 дня снимаем. А я уже... Точнее 3. Мы 3 дня снимаем. А я месяц уже снимаю видео. Давайте потушим реально. Зачем? Нет. Допустим, У нас только начало. скоро мы продолжим. Но через минуты 2.